Привет всем, кто зашел на мой канал. Ну, немножко юмора, анекдотов про кашлетиков. Так как сам курю, то сам знаю, что это такое, когда постоянно кашляешь. Ну, это один пациент приходит к врачу и говорит: доктор, я кашляю. Он говорит: а вы травкой не пробовали лечиться? Он говорит: пробовал. Ржу как звезданутый, но кашляю дальше. Ну и второй анекдот. Мужик приходит к доктору. И доктор говорит: ну, сегодня мне ваш кашель нравится. Он говорит: так естественно, доктор. Я же всю ночь тренировался. Следующий анекдот. Мужик приходит к доктору и говорит: доктор, вот мне 80 лет, я кашляю, короче. Он говорит: а вы в 20 лет кашляли? Он говорит: не кашлял. А в 30? Не кашлял. А в 40? Нет, не кашлял. В 50, 60? Не кашлял. Слышь, ну тебе уж скоро помирать, ну когда-то ж ты должен покашлять, а. Ну и напоследок еще один анекдот. Ну, мужик также к доктору приходит и говорит: доктор, я кашляю. Он говорит: так вы курите, надо бросать курить. Он говорит: доктор, ну вы что же курите? Он говорит: да, ну по врачам-то я не шляюсь, как вы. Не отвлекаю людей. Ну, а кому понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки. Ну и удачи вам всем. Не кашляйте.